кофе просто очень легко рисовать. Да? да? и даже песком. Просто песок намного легче, чем кофе, а кофе, а кофе тяжелее этого песка. Дуже багато енергії, то а, якось... задоволення, І так як я пишу ще дитячі книжки, це просто натхнення, це спілкування з дітьми. Я розумію їх, вони розуміють мене. І це як пінг-понг. я їм якусь емоцію, вони мені емоцію. саме главное – класична модель сім'ї. для того, чтобы семья и ребенок выстраивал на, в своем будущем, в своем настоящем правильную модель, которая будет и в его сегодняшнем дне, и в его будущем. Это хорошо, что дети как-то развиваются, у них есть такая возможность, как вы правильно сказали, не сидеть в закрытых стенах. Как минимум хорошо, что у них есть способ пообщаться таким образом.